Ой! Блин, ладно. Ох, ничего а он себе. он вот прямо ему в комнату. А это когда было? две недели две назад. Две недели назад. назад. Две две недели назад. Назад. Две две три были. Уже на три недели. Он прямо в комнату. Прилетело. Теперь там висит ковер. Теперь свет вообще не хотел признавать, но он жутко скромный парень. Мы тут они, организовали там как бы склад какой-то. А, как вот это какой окно было. Пройдет, здесь, здесь, здесь Сережа спит, спал, да, здесь я спал. У нас был водитель в отпуске, и я перебрался под ту, ну, потому что там был матрас, под, под, под ту стену. И ну, как бы было слышно, я уже был, в общем-то, в проходе, когда, когда хлопнула. Вот. Ну, я прилетела. Ну, да. То, я знаю, значит, так нужно было. Там очень интересно, я, что вы видите, там на стене вокруг там, моего силуэта я находился, прыгнул, вот так вот. сколько ну, там побила стену. Каждый второй праздник, свой второй день рождения, потому что, ну да, сюда попал снаряд, на самом деле. А город счастья, который обстреливает. Очень простая история. Я пришел в военкомат, сказал, что не там... вот. найдется ли у вас Это очень долго, это, это смешно происходило, потому что я пришел первый раз в мае. Потом э, мне сказали, ну подождите, у нас тут нет свободной вакансии. Я говорю, хорошо, там вот. А, это был мае месяц, вторая, вторая волна мобилизации. Потом. Там какое-то целое лето. там все происходило, там шли бои там, на, на, юге, там, у меня друзья ушли, товарищ ушел, там поехал в Днепропетровск, потому что в Харькове не брали, попал в Кривбас, и там целое лето, в общем, ну, то есть они там стояли по периметру, посты, на блокпостах, вот. я ушел только, где-то в середине июля мне позвонили, сказали, Михаил Костянович, вы знаете, здесь освободилась вакансия из военкомата. Я говорю, ничего себе, ну, отлично. Здесь два доктора, я и Сергей. Мы вот. здесь ну, оборудовались. Приходят бойцы постоянно. Потому что бойцы это, ну, как бы, это не молодые люди, уже у них какие-то свои хронические заболевания, пациматика. все там большая часть из них, ну не большая часть, значительная часть из них вообще должна была не пройти медкомиссию. Но Такое впечатление, что военкоматы вообще забирали всех, кого видели, вот. поэтому там, ну, на самом деле, есть очень жесткие показания, по которым люди здесь не должны были оказаться. Это была мобилизация, то есть, как, ну, там были добровольцы, которые приходили и говорили, там, я хочу слушать. Да, они там скрывали, часть из них скрывала свои, ну, какие-то там хронические заболевания, по которым... Вот. Но другое дело, когда они там здесь оказываются, эти проблемы всплывают, на них все равно нужно обращать внимание. Сейчас из них просто ну, там, должна быть возвращена на место. на ну, ну, мое мнение такое. Если человек ну, там, пришел добровольцем, это не значит, что нужно эксплуатировать это. Ну, там, это, это ну, то есть, это, ты знаешь, он там должен а, трубить там, до конца, до конца. Его нужно забрать или поставить в то место, где дать ему ту нагрузку, которую он может приносить там, там, в вторых базах или там, во втором эшелоне. Ну и его нужно лечить, нужно заниматься этим. Вот. Мы часто видим такое о том, что просто госпиталя, там, ну, в там, не знаю, Харьковский военный госпиталь, просто возвращают нам этих людей. Они говорят, ну, они же прошли медкомиссию, да? Ну, все, теперь это их там, как бы их проблема. Очень большой элемент гражданской войны здесь происходит, как бы его ни называть кроме войны за независимость здесь очень, ну здесь очень идет там, гражданская война, она идет благодаря технологии с Я думаю, что наша задача то есть, мы, там частично мы там, берем на себя функции государства в этих, в этих областях. То, что касается там, ну, там, там, там наведения порядка, медицинской помощи, медицинского обслуживания и так, так далее, и ну Невозможно выиграть войну без поддержки там, местного населения. Если здесь местное население там, будет поддерживать э, не знаю, ну, другую армию, там, да, то мы никогда не выиграем. Мы должны... Э, большой элемент здесь идет народная дипломатия. Потребуется время для того, чтобы победить.